Ja благодарю Ассоциацию друзей Юманité в России за то, что вы играете очень важную роль моста, я хотел бы сказать, для связи между Россией и европейскими странами. И это очень важно для борьбы с политикой создания антагонистических блоков, как это делает политика НАТО и Европейского Союза. И это тоже очень важно, потому что, как мы уже увидели сегодня, рост ультраправых сил везде в Европе, это совместное явление в Европе, так и в Восточной Европе и в Западной Европе. И я очень хочу тоже брать братский привет и солидарность французской коммунистической партии левым активистам в Восточной Европе, которые находятся в очень тяжелом положении. По поводу блока, по поводу антагонистических блоков, я хотел бы сказать, что выступление об положении Европейского Союза председателя Европейской комиссии Урсула фон дер Лейен в сентябре прошлого года, так и последующие европейские саммиты обостряют напряженность и чрезвычайно серьезный для будущего мира на европейском континенте. И это одна из причин, по которой французская компартия агитирует за то, чтобы Франция вышла из НАТО. И в европейские страны работали за сотрудничество с соседними странами, особенно в России, но не только, в целях заключения договора сотрудничества и коллективной безопасности. И с этой точки зрения вступление в ЕС восточноевропейских стран, в частности прибалтийских стран, Польши и Румынии, серьезно укрепляет атлантизм ЕС. Для них, для этих стран, единственная возможная политика защиты – это зонтик НАТО и США. И это одна из причин, по которой вопрос прибалтийских стран имеет большой резонанс по всей Европе. И это подводит к вопросу, заданному на нашей круглом столе, являются ли прибалтийские страны исключением или тенденцией в Европе. Я бы сказал, что во многих отношениях их можно считать лабораторией. То есть из данного определенного опыта, сохраняющего его оригинальные черты, мы можем определить несколько отличительных черт, более или менее характерных для всей Европы. А я возьму пример ревизионистской исторической политики, которая сравнивает нацизм с коммунизмом. Эта политика началась с использования понятия советской оккупации, чтобы обозначить советский период, так же, как и нацистская оккупация и нацистский террор. Я не буду говорить об особенностях советского государства, не отрицать существование депортации, также ответственность советского госаппарата в этих депортациях. Это работа историков. Но сравнение советского периода с нацистским террором имеет не только исторические цели. Главная цель – это политическая цель. Речь здесь идет не только об критике советского периода, но и о дискредитации
любой левой политики и о любой критике капиталистического порядка. Цель состоит в том, чтобы стереть памяти роль балтийских советов, народов в российские, советские, в европейские революционные движения, стереть сопротивление против прибалтийских диктатур 30-х годов, стереть балтийское сопротивление против нацизма, стереть роль прибалтийских подразделений в Красной армии. Иными словами, речь идет о том, чтобы утверждать, что капитализм – это конец истории. И такой исторический ревизионизм можно тоже видеть в других европейских странах, как и объяснил Вильмейер по поводу Испании. Во Франции, например, есть в этом году 150 лет Парижской коммуны. И правые политики хотят манипулировать историю Парижской коммуны, претендуя, что Парижская коммуна – это рождение тоталитаризма, как и написал, например, французский посол на Украине в Твиттер. И есть очень большое наступление против левых исторических опытов, против, например, французской революции, против коммунистов и против роли французских коммунистов в истории Франции. Например, уже больше чем 20 лет назад вышла в свет черная книга коммунизма, который был один из главнейших явлений исторического ревизионизма во Франции. Но политика исторического ревизионизма в прибалтийских странах служила лабораторией для резолюции Европарламента об так называемой европейской памяти, как и сказал Вилли Мейер. Это постыдная резолюция, это позор для Европарламента и для евродепутатов, проголосовавших за него. Я хотел бы быстро подчеркнуть 4 пункта об этой революции. Первый пункт. Там немецко-советский пакт, навязчиво называют причиной Второй мировой войны. Это оправдывает фашизм и нацизм, которые являются настоящими причинами начала войны. Эта резолюция также оправдывает проволочки западных правительств с нацизмом и активное соучастие буржуазных сил в поддержку фашистских и нацистского режимов. Ничего не сказано об постыдном Мюнхенском соглашении, например, там, в резолюции. Так и эта резолюция растоптала десятилетия работы, проделанной историками, и заменила ее антироссийской грязью без всякого учета огромных жертвоприношений советских народов в искоренении нацизма. Морально и исторически немыслимо сделать Советский Союз, его армию и всех, кто к нему присоединился, коммунистов всех стран, главных действующих лиц в освободительной борьбе, эквивалентом нацистам и их пособников. Эта резолюция является оскорблением для 25 миллионов советских солдат, партизан, мирных людей,
pogibszych za oswobodzenie Europy od naciskiego iga dla milionów europejskich komunistów uczestniczących w zaprotivleniu przeciw nazizmu i w oswobodicielskich bojach. Oskrbleniem dla demokratów, którzy byli sojusznikami komunistycznych движений przeciw nacistów i faszystów do i после Второй мировой войны. Второй пункт. В основе этой резолюции лежит такая же нелепая логика, так которой руководствуются те, кто запретил коммунистическую идеологию в некоторых странах Евросоюза, так и в прибалтийских странах. Эта резолюция основана на реваншистских перегибах крайних правых в Европе и призывает все государства-члены ЕС соблюдать ее. И, что показательно, принадлежность к НАТО обозначена здесь как гарантия так называемой свободы для народов Восточной Европы. И это очень серьезно. Третий пункт. Хуже того, исключительность нацистской политики уничтожения игнорируется и отрицается в этих странах, как и в прибалтийских странах, как и в резолюции Европарламента. И здесь, присутствует еще один элемент, в котором историческая политика прибалтийских правительств служит лабораторией для всей Европы. Размывание нацистских преступлений путем их сравнения с коммунизмом на самом деле является реабилитацией нацизма. Как сказал великий немецкий писатель Томас Манн, сравнение нацизма с коммунизмом – это уже фашизм. И это очень важно это отметить. Четвертый пункт. Эта резолюция носит с высшей степени политический характер, поскольку она делает манипулирование историей одной из основ так называемой европейской интеграции, и, как это сказано в тексте резолюции, я цитирую, расширение Европейского Союза, начиная с 2004 года, которое ознаменовало их возвращение восточноевропейских стран в европейскую семью, в которой они принадлежат. Так, для авторов резолюции, так и для капиталистического строения Европейского Союза, то есть только одним способом европейской интеграции – капитализм, атлантизм и предотвращение любой прогрессивной демократической перспективы. Такова также логика действующих неолиберальных европейских договоров. И здесь лежит причина европейского кризиса, одна из причин европейского кризиса, потому что речь идет о том, чтобы объединить все европейские народы, все европейские нации в единую неолиберальную модель. И это поэтому мы, как французский коммунист, у нас видение другого союза
европейских народов, европейских наций, это ведение союза суверенных и ассоциированных народов и наций, сохранение контроля над их демократическим выбором, которую мы защищаем, является антитезой этого европейского неолиберального проекта. А сейчас вопрос в том, является ли это развитие обратным. Другая политика ли возможна, скажем. Конечно, баланс сил очень плохой, и ситуация очень сложная. Ну, я сказал бы, как и Ленина, что где есть воля, есть путь. Битва очень интенсивная, баланс сил очень высок. Ну, прежде всего, организация круглых стол, подобных сегодняшнему, очень важна для того, чтобы и дальше разоблачить эту ситуацию и искать альтернативы и совместные альтернативы между народами европейскими. Есть историческая работа, потому что история восточных стран очень плохо известная в западной части континента. И это очень важно, потому что факт того, что эта история очень плохо известна, открывает путь для многих манипуляций. Что знания об истории прибалтийских стран могут быть улучшены. И есть, конечно, есть и прямой политический вопрос. Восстановление прогрессивных сил в целом и в их разнообразии в Восточной Европе и солидарность между прогрессивными европейскими силами и левыми силами на постсоветском пространстве крайне важна. Сегодня мы ищем пути для осуществления этого. Конечно, мы должны еще над этим поработать. Такие инициативы, как и сегодняшние, являются одним из этапов установления связей, и французская коммунистическая партия действует в этом направлении и очень хочет продолжать эту совместную работу и солидарность между европейскими и восточными прогрессивных левых коммунистических сил. Например, есть форум европейских прогрессивных сил. Было уже 4 сессии этого форума. Конечно, рамки этого форума могут быть улучшены, но есть еще одна база, над которой мы можем работать дальше. Спасибо большое.